Представники Кабінету міністрів України на екскурсії у Бориспільській міській раді. Тема візиту якість і система надання адміністративних послуг. Про роботу інформаційно-довідкового центру та схему якою користуються працівники міської ради в організації документообігу. Розповідає керуюча справами Людмила Передерей. Хоча така система має низку недоліків, стверджує представник Кабміну, її визнано однією з кращих на рівні області та України. ну, видно, что система работает, как бы люди глубоко понимают, значит, как она устроена, что нужно налаживать. Но нам бы хотелось понимать, насколько вот эти вещи все можно мультиплицировать по всей Украине. Да, потому что сегодня стоит задача значит, ну, по всей Украине, пооткрывать вот такие вот центры, определиться с перечнем услуг, опять же перечень услуг вопрос, да? вопрос в наличии специалистов, которые, если мы говорим, что сегодня административный центр значит, оказывает порядка 100 услуг, да, то насколько квалифицированные специалисты эти, те, которые дают консультации там людям, потом насколько совершенные значит, вот, документооборот и отсутствие баз данных, потому что на самом деле мы с одной стороны да, решили большую проблему, то что люди стали меньше бегать по кабинетам, да, есть как бы единое окно, куда можно прийти обратиться с проблемами, но с другой стороны мы технологически еще не решили, потому что потом за этих людей просто бегают условно чиновники, да, связываются с соответствующими там, подразделениями районной администрации, областной администрации, для того, чтобы дать какой-то качественный ответ или справки. А по большому счету необходимо создавать единые базы данных, и операционист должен работать в базе данных, чтобы оказывать качественные услуги. Но вот это еще предстоит сделать, пока, я думаю, что тут еще много проблем, которые надо решать.